Когда люди собираются в долгожданную поездку, они думают только о том, сколько положительных эмоций испытают, пока будут наслаждаться отдыхом. Так было и с семьей Дюперро. Отправившись в путешествие на яхте по Карибскому морю, они размышляли лишь о том, как замечательно проведут время. Никто из них не мог и предположить, что капитан судна прямо в пути сойдет с ума и начнет творить кошмарные, безжалостные вещи, а долгожданный круиз превратится в страшную трагедию. Произошла эта история в 1961 году. Окулист из Висконсина, США, накопив достаточно денег, организовал для своей семьи долгожданный отдых – круиз на яхте по Карибскому морю. Свое путешествие семья начала во Флориде, а закончить маршрут они должны были на Багамских островах. Капитаном судна был военный в отставке Джулиан Харви. Всего в круиз отправилось 7 человек – супруги Дюперро с 3 детьми, а также капитан и его жена. Все предвкушали долгожданную неделю отдыха, не подозревая, что совсем скоро она превратится в настоящий кошмар. Оказалось, у капитана Джулиана Харви были большие проблемы с деньгами. Свой план он придумал заранее – застраховать жизнь жены, а затем убить ее прямо в путешествии, выдав трагедию за несчастный случай. Каким-то образом супруга Харви догадалась о его намерениях и рассказала обо всем семье Дюперро. После этого и начался кошмар. Капитан лишился рассудка и начал безжалостно убивать всех, кто попадался ему на глаза. 11-летняя дочь супругов Дюперро, Таре, во время всего происходящего находилась в отдельной каюте. Услышав шум и громкие крики, она поспешила наверх и сразу же наткнулась на бездыханное тело матери и брата. Харви подбежал к девочке, повалил ее на палубу, после чего спустился на шлюпку, предварительно открыв морские клапаны, чтобы затопить судно. Джулиан попросил Таре подержать веревку шлюпки, а сам в это время принялся доставать нож. Убийство девочки тоже входило в его планы. Но, к счастью, расправиться с ней он не смог. Таре отпустила веревку, и шлюпка начала отплывать. Харви понадеялся, что ребенок уйдет ко дну вместе с яхтой, а потому не стал возвращаться на судно, чтобы убрать лишнего свидетеля. Нашли капитана примерно через сутки. Харви выдумал историю о том, что во время путешествия яхта загорелась, и спастись смог только он один. И никто не сомневался в его словах до тех пор, пока еще через 4 дня грузовое судно не обнаружило в море маленький плотик. На нем в полубессознательном состоянии плыла Таре. Все тело девочки было покрыто серьезными солнечными ожогами, и она уже буквально умирала от обезвоживания. Убийца, узнав о том, что девочка сумела спастись, не раздумывая, покончил с собой. Опекунами ребенка стали родственники. Они с радостью приняли подростка в семью и ни разу не напомнили ей о случившихся на яхте кошмарных событиях. Таре Дюперро смогла высказаться о том, что произошло, только спустя почти 50 лет. Она написала и выпустила книгу «Осиротевшая в океане», в которой подробно рассказала о том, что случилось с ней и ее семьей на яхте около полувека назад. Воспоминания о тех кошмарных событиях мучают Таре и по сей день. Но несмотря на это, женщина старается радоваться каждому новому дню и сохранять позитивный настрой. Она считает, что именно оптимизм и вера в Бога помогли ей выжить и не сломаться душевно. Таре молилась и надеялась только на лучшее все те несколько дней, что провела в воде, плывя на маленьком плотике. И недаром говорят, что надежда – это единственное, что сильнее страха. Друзья, если вам понравилась эта история, ставьте лайк, пишите свои комментарии и делитесь этим видео со своими друзьями. Всем пока!